Так, доброго дня, друзі. Ми на змаганнях. На змаганнях фішинг Дніпро. турнір, який збирає всіх чоловіків і рибаків. І жінок, І, наш. і жінок. так Валентин, наш адміністратор групи. Валентин, які е, пріоритети змагань, які цілі змагань? що ви скажете. Ну, взагалі, класно, що ми тут зібрались всі разом рибаками, такі по захопленню колеги. Головна ціль це зібрати кошти для допомоги зсу. Як останні роки, ми це і робимо. І також позмагатися, обмінятись досвідом, познайомитися для багатьох, тому що багато хто знає один одного, тільки в чаті а тут розвіртуалитись і класно провести час, якби у нас є військові, які також можуть відволіктися від виконання своєї служби. Так, дякую. Це добре. Тобто, ми збираємось, змагаємось, допомагаємо країні зсу. Так. А також ми об'єднуємо людей, об'єднуємо країну, так, так, всіх благ. Константин, пару слов. Добрый день, счастья, здоровья всем. Открытие наших чемпионатов наконец-то. Все приехали. Я и без напарника, и без. Все будет четко у нас. Всем письмо. Да, да, на подходе. Ми роді вас вітати. Ми вас тоже. Як ви знаєте, у нас дві головні мети. Перша позмагатись зустрітись в, дружні, в дружніх обставинах. І по-друге, це донати, які ми збираємо за ваші внески для Збройних сил України. Ті завдяки ми, сьогодні ми можемо проводити такі змагання. Саме сьогодні ми зібрали 22 700, Правильно? 780. 20... 2780 э, гривень, гривен, которые будут переданы 4-й танковой бригаде. Поэтому давайте аплодируем каждому Так, старт турнира, и мы уже в деле. Смотрите, какой прессинг на точке. Какой жесткий прессинг. Вы знаете, если бы эти люди друг друга не знали, Наверное, уже была бы бойня. А так, в принципе, говорится, кто вместе тренируется, тот вместе и ловит. Огонь! То есть джирковики не мешают вечерям. То есть все э, относятся друг к другу с уважением. Правильно? Правильно. Ну что? А вот секреточку берем. Вот сальмо. Будем. сальмо перч. Какой-то девяточка, наверное. На линейку его. Ну и я тут разик. Опа. Ай, водичка сегодня, да, красота? Прозрак. Сальмо. сальмо. Прозрачок. Так, главное время не прозевать. <связать> Или вы далеко не будете уходить? А мы уже пришли, мы уже <связать> обратно. <связать> нам что делать, не уходить. <связать> <связать> Стасик <связать> нам на заднем фоне дает шум. <связать> дает <связать> нам задний фон. Пойду, карася, выгуляю -ка, дальше. Ой. Так, ну а мы, <связать> мы, кажется, начали и продолжаем. Все, до новых включений. Итак, вот мы и стали на первую точку. Джерковики ушли отдельно. Все ребята разбрелись, разошлись. У нас э, акватория в разные стороны, где-то по 3-4 километра. Ух ты, что ты так быстро? Красавчик. Это не Витя? Похож. Вот так ребята бегают, спортсмены. Сразу на точку. Ну мы спокойнее, мы джеркуем. На... Наша задача, да, показать какой-то результат на бигбейт. Так что первая наша точечка, спокойное место. Тоже бежишь? Смотрите, повыдыхаетесь. Ага. Спасибо. Щука есть там? Да, обычно стояла. О, ну У лотерыша сюда никто не придет это все поняли, что ты занят, и пошли сюда. Да, вот это вот и есть Азарт турнира Вот это вот разница Лайтовиков и джерковиков Кто-то бегает, а кто-то кайфует Ну да, в общем Турнир начался До пол первого мы будем сегодня Бросать наши джерки И смотреть на результат а результаты будут передаваться онлайн по линеечке админам через телефон по чату. А да. Конечно, уже и да. видишь, бросаем на живца как раз. Там хода есть ход, есть, идите. Есть, да. Аккуратно. Там места лучше будут, так что покидать классно. Так вот, и возвращаемся в пол первого. Э, сравниваем результаты. Рыба вся в зачет, вся. Любая щучка, мелкая, щупачки, окошуки, судачок вдруг попадется, головлик. То есть все виды хищных рыб. Сомик может попадется. Вот. И в общий зачет по сантиметрам админы высчитывают, принимают ваши заявки. Идет подсчет сантиметров на команду. Участвуют команды. Команды по два человека. И побеждает команда. Также будет бихфиш на команду, кто словит самую длинную, получается рыбу, не тяжелую, а самую длинную. Вот и приятные призы э, за организацию, за лучшую команду, за э, самую интересную рыбу, пойманную и так далее. Много спонсоров, призы, хорошая компания и отличная организация. Поэтому смотрите, наблюдайте. Не переключайтесь. передвигаемся вдоль реки. Река Арель, напомню. Сегодня отличный солнечный день. Прошли дожди. Вроде как устаканивается. Потеплело. То есть после перепадов погоды сегодня, на мой взгляд, есть вероятность хорошего выхода, хорошего какого-то клева. А так как участников много, то и результаты какие-то должны быть. Уже у нас участники на точках, уже все занято. Вот мы встретили Иваныча. Он нам разрешил побросать наших джерков. Да, Иваныч? Да. Я только за. О, это, наверное, единственный э, спиннингист, который не против джерковиков, да? Дружбан. А ты видел, как побежал пацан? Артем, Витя, <с Bev tenth navy> это Витя? Витя. Ох ты. Я тоже думал, что Артем. А потом Артем уже впереди прошел. Вот это да, слышишь. Не жалеет себя, да? Побежал, понесся. Ну, А настоящий. По кроссу. По кроссфиту. Так, еще сегодня ФАЦО-14 в бой идет. Для быстрых таких обловов, быстрых равномерок. Заброс и погнали. Секунд за 20 уже у меня вымат. Можно поставить ставочку где-то вот в таких местах, где и кинуть хочется, и времени терять жалко. Поэтому а такие по 15-20 метров забросики и быстрая активная проводочка. Мое любимое местечко. Добрался до него пешком далеко. Но когда-то здесь был выход очень красивый. На глазах хорошая рыба и на ту же приманку, что я сейчас и кидаю. Но чудес не бывает, конечно, ребят, чудес не бывает. Но проверять точки все-таки нужно. Может быть, где-то щучка и возвращается к своим укрытиям. Хотя и укрытия эти меняются из года в год. То есть где-то корягу смыло, где-то коряга новая пришла, поменялся рельеф. И не факт, что щука будет сидеть здесь постоянно. Но прибрежная зона всегда интересна своими укрытиями щучими. Вот и в надежде. Вот и в надежде будем здесь оббрасывать. И даже на таких местах ты всегда задерживаешься чуть дольше обычного. Осторожно, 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 осторожно. Осторожно. Хорош. Хрёбаный в рот. Хорошая. Бля, завела, да? Ну, отцепилась. Слушай, ну хорошая была. Двушка, наверное, точно, блин. Офигеть. Ну а мы продолжаем трудиться. Был сход хорошей рыбы на джерк, на бастер джерк. 15 тонущий цвет под щучку. Щука вышла у Андрея. С подкоряги, наверное, с третьего-четвертого заброса вышла прям под ноги и атаковала с боку уверенно, но сошла, сделала пару кульбитов и все-таки отвалилась с среднего тройника. Вот. Время наше тоже уже заканчивается турнирное, но мы еще надеемся. Может, вот этот выход дневной, вот этот солнечный, жаркий сейчас самый период, возможно, он сработал. Трудовая рыбалка, щука есть, крупная щука есть. Кто бы что не говорил, я ее успел увидеть, успел зафиксировать, но она очень трудно доступна. Поэтому мы пройдем сейчас тоже коряжнички, пару мест где-то что-то поищем, и собственно на все. Вот. То есть результата как бы и нет. Но рыбу мы увидели остальные участники на момент ловят небольших окушков небольшую щучку то есть результат будет по мелкой рыбе скорее всего вот такие дела на 12 часов дня так что не переключайтесь дальше тоже интересные посиделки награждения и обед что скажешь на камеру Арсенал добротный сегодня был, да? Все да. перебрал. Порядочек. Да, вообще все перебрал. Рассчитывал на окушка, щучку, Почти да? Почти все перекидал. Ну, оно не Тем хочет. не менее, очень слабо, Но да. Ничего, зато О. хорошо провели время. Конечно. Прогулялись. Да, И... то ли еще будет, Иваныч. Сейчас да. время провождения улучшится в разы. Как, как говорил один знакомый джерковик, мы ж по фану. А, да я не знаю, кто это. <свят> Рассказывайте. Вы хоть сейчас название команды скажете или нет? Постоянное самосовершенствование. Только цель. на японском. А, ух ты вы... вообще? Кайдзен. Кайдзен. Да. Что-то фирма какая-то была, по-моему. Нету такого. Это японская не? Toyota А, это система. то, что вы мне рассказывали. Все лучше и лучше. Ну, вот так у вас там окушки сидят, а вы молчите. Молчите. Я щуку спустил. А как все хорошо будет? Крупно? Нет. Ну, думаю, она могла бы сыграть. Решать. А, не, роль. не зацепилась? Не, привел сюда, тут дети. Это все. А, -а, а, сошла, короче, да. сход. Ой, Тихо. Зацеп. Да Зацепчик. А что, Дима, ты что? Надо, кстати, собираться. Время уже. Так, время. Да так. А сколько время? Начало первого. Начало первого? Конечно, да. пока дойдем. А, ну да. а. А, не, ну нормальная заявочка. Там у девочек тоже щучки уже есть. Пю. Трава тут. Так, пошли еще так, пару все. Давайте, тут. догоняйте. А то вас в зачет не внесут, не забывайте. Покаталась свипер 17. -й. Красивый глайд на солнышке. Более высоко идет. Но, ребят, на самом деле, наверное, не хватило еще 2-3 часика, чтобы э, добиться, добиться этого выхода и поклевки. Значит, э, пол первого идем мы к турниру, так как нужно успеть все-таки вернуться вовремя, чтобы засчитали результат. Да, и мне как администратору, естественно, нужно вернуться вовремя. Поэтому шансы были, шансы равны у всех. Можно было взять хорошую трофейную щуку. Класс. Даже эти эмоции уже, они интересны. Мы уже знаем и получаем новый и новый какой-то опыт. Это что касается джерков. А вот, а люди уже скидывают фотки, есть щучки. Все примерно в районе до 50 сантиметров щучки то есть это в районе килушки и окуньки окуньки разные я поприкрепляю вам фотографии потому что отчет у нас именно отчет у нас по фото вот. так их накидаю посмотрите в живую мы рыбу почти не увидели с вами на камере так как мы зашли до личинка. Основная масса людей у нас а, ближе к лагерю. Все, возвращаемся и ждем продолжения банкета. Принес прям... Кто? Да вон щука, смотри, принес прям да под, да, под видео. А, а О, но... У меня есть линейка в крови. Первое место. О, хорош. Цвет хороший. Сейчас вон, просим. Линейку наклеить надо с А ну да. А ну давай, мастер-класс. Давай мою линейку, давай мою линейку. В інстаграмі, і фейсбуки на вас підписали. Ми завершуємо, всім вітаю. У нас вже є результати, ми зараз до них будемо підходити. Але спочатку ми дуже дякуємо всім нашим. Партнерам, хто долучився, як ви бачите, їх дуже багато, і по призам ви бачите, що їх там дуже багато. Тому зараз дамо слова нашим друзям, які надають нам постійну підтримку, і вони розкажуть. Олексій, торгова марка Калібрі. Так, всіх вітаю. По-перше, вітаю всіх з відкриттям сезону. Ми перший mm -hmm. раз зібрались тут усі разом, і це було круто, ви молодці. Ми підтримуємо нашу армію за допомогою наших адмінів. Тому вони круті. Я тут, Льоха. Льоха, я тут. Також новий так, так, так. Тому всіх вітаю з цим класним днем. Це не перший раз. Ми тут зібралися і на наступних змаганнях також ми всі побачимось. Тому ви круті. Всім вітаю. Вітаю всіх з початком змагань. Радий, що ми всі зібрались. Дуже круто відпочивали, дуже гарні результати. І чекаємо на нагородження. 50. 55. 83. О, 55, хтось був більш влучним. Е, У нас сьогодні. 58 сантиметров. О, Это был щупачок. Фиш Хантер. О, а Я тут. тут судак был 55. Ого, вид калибри. Хороший судак. Спасибо. И тут куча вот все. Спасибо огромное. Это... Спасибо. Угу. Не там ходить. А ми ж в в команді А вага чого? довжина. 32 сантиметри. 108 110. 130. 130. Десь Третє місце у нас сьогодні з результатом 126 см. Займає команда Рибний фокус.

<Стайл> да. Вообще. красавцы. Да. Отлично. Три с половиной. О, Три двадцать. 3800. Коротше, тут взагалі, я навіть не знаю скільки робив, був а, ну. 356 см. Ого. нормально. Команда чемпіон просто! У! Да, не Давайте робимо фото. Да. ви якраз. Все. Рих, а ти ще ходиш? Друзі, давайте да. на загальне фото, всі сюди кучкуємось. Открывай. Наградной локоть. Покажи на камеру. там. В смысле, там, тут. И там, и, и там. Тут. О, О, ты Оставайся здесь оставайся, оставайся, нас. Оставайся здесь до нас. Ага. повертайся вот так. И до всех вот так. Да. Ага. Там. Вот ну, что, ты ничего не поймал, не было такой. Спасибо, спасибо, Малыка. Тройники даже есть. Или нет? Так, мы команда невгомовные Джерковики. Уже дубль три делаем. Но на третий сегодня, раз точно. Мы сегодня на великие приманки боролись с лайтовиками, с вечерями, с шукарями и так далее. О, но рыбы у нас нема. Но было. Но есть хороший настрой, эмоции и вкусная и кухня. А у тебе що сьогодні день народження? Оце, оце людина, оце реальний джерковик. Получається, на день народження не сидить вдома за столом, не бухає. прийшов на змагання підтримати всіх друзів. Ну що, хлопці, я вас вітаю з заходом. Вам е, всього самого найкращого. Е, просунення цього каналу, тому що е, якщо. Не буде цього, цього реального каналу, ви не просто не будете бачити, на що можна спіймати трофейну рибу. Окрім всякої єрунди, так, <рес> да. джиркавик, рули. Все. Дякую за інтерв'ю. Скажи, пожалуйста, а тут крокодили ловятся? Крокодили, конечно. А на що крокодила воли? Крокодила, береш барана, приносиш джерковикам, вони його готують, а крокодила тебе привезуть. 34 сантиметра. Так, Олеже, Олеже. Діліться враженнями. Я сьогодні спіймав от такого окуня доказатель свого сього. Ну, о, ти, о, ти поняв, так? Це да? да, да. огірки від Іванича. Іванич, де Іванич? Немає Іванича. Домашні свого роду. Зараз будемо куштувати. Запах тебе приємний. Добре. Так, напомню Олег Єгірмейстер, спонсор турніра. Спонсор вашого перегара. <рес> і, хорошого і хорошого настрою на весь день. Фотографірується у нас команда Сталеві Блешні. Доброго дня. день. вам? Огонь. Первый раз на змаганнях на такого рода. Что зловили? Щучку. Щучку. 55 сантиметров. 55 почти в пище. Ну, а, да. Ну, трошки без... там. Трошки. Три не говорили. ай а, Так, ну, тем не менее. Результат, эмоции. Появилось <свят> А как вам фишинг Днепр в целом? Что он вам дал в жизни? А ну-ка, пару слов. Ну, дал яскравые эмоции. Больше выходных, заходов, рыбалки и компании. Да, да, да. Дуже интересно стало рыбачить. Вітаємо вас! Сколько вам не вистачало сантиметрів? У нас взагалі на, на, на 90. Шеф, вийшло. Шеф? Шеф. Так. Єгор зараз буде знімати пробу, щось там вариться. Ми, ми на ньому будемо іспитувати. чи ні. <want> Давайте подивимось.

— Треба їхати. — Та п'ять ми. Ну давай, ладно. Давай. — Відучий раз, щоб я не знаю. Я просто про вихід я поїхав. А ти на човні не виходиш. Та буду виходити. Ну все, вже тут домовляються. Кажуть, мало їсти тут у тебе казані. Каже, давай на човні десь ми там бухнемо. Поїмо щось. Давай я тебе напишу, ми поїдемо. Ти ж поїдеш Раз Єгорчик вже тут присоседився, я, я гадаю, що вже там все готово. Закривай добре, бо вже, вже треба його наливати. мені Ну что, вот наш турнир заканчивается на таком блюде. На жарком, на шурпе и на хорошем настроении. На Бограче? Да. Все довольны, вы довольны? Что скажете, Андрей? Все класс. Много людей сегодня. Компания наша увеличивается. Друзья появляются. Однодумцы. Ну да, в общем. Трансляцию мы заканчиваем. Под эти вкусные тарелочки. Это очень Под эти счастливые, довольные лица. Мы с вами прощаемся. До новых видео. До новых встреч. Подписки, лайки. Хай проблемы не невзгоды не вам в погоды.